Протест проиграл в тот момент, когда белорусы не готовы были рублем пожертвовать. В який момент сукенку забрали? А я, как пирог этот свадебный, там сижу упакованная на заднем сиденье. Не, ну опиши это. Куча мужиков, что вваливается. 15 человек ОМОНа напротив тебя. Швейцария лечится одной из самых дорогих краин свету. Тебе не было страшно ехать туда? Я прямо по маршруту Озаренка. Вот все, как он сказал. Будете мыть унитазы. У чем сила белорусских женщин? Вот это, блин, я же им покажусь им высокомерной сучкой. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роуда, гэта канал ТОК, і сёння мы размаўляем з БЧБ нявестай Інай Зайцевай. Іна, привет. Добрый день, дорогие друзья. Привет, Наста. У які момент ты зразумела, што ты не падтрымліваеш Лукашенко? Я гладила белье, и мне мой муж сказал: посмотри, у нас тут кандидат намечается в президенты, Виктор Бабарико. Он говорит: ты не смотри его там какие-то свежие, ты посмотри даже 2-летней давности его интервью, вот просто глянь. А я внешность увидела где-то фотку, и такая: слушай, кто это? Ну, то есть его внешность изначально такого человека очень сытого, богатого, то есть вот такой стереотип сразу навесился, да, что хапуга, что-нибудь такое. В общем, как-то у меня сразу так произошло, не очень разумно. Он говорит: так вот, ты посмотри, говорит, его хотя бы года 2 назад интервью, а потом скажешь мне, что он какой-то, как там тебе кажется. И вот я глажу белье и слушаю Виктора Бабарико, очень интеллигентно, очень богатым языком, рассказывает о своих взглядах на культуру, искусство, прочитанные книги, о том, какие он делает проекты, что бы он хотел увидеть. И меня поразила такая простая, но такая свежая для нас, белорусов, мысль: Господи, неужели у нас может быть умный президент, умный, эрудированный президент? Может быть, у нас? Черт возьми, я хочу. Что надо делать? Ну, в общем, все. И вот Виктор Бабарико призвал всех взять ответственность за то, что происходит, да? Вообще тема его команды была очень важная. Колесникова про это много говорила. Ребята, мы ответственны за то, что происходит. Конкретно каждый. Конкретно что-то нужно сделать. Я такая: да, хорошо, что надо делать? Все идите наблюдателями. Идите наблюдать на свои участки. Все, хорошо, я иду, записываюсь. Вот так вот постепенно я стала интересоваться политикой с точки зрения вот именно ответственности. Я не претендую на звание знатока политики, обозревателя. Я просто гражданин своей страны, который хочет участвовать в ее жизни. Але за Лукашенко ты хоть колись голосовала? В 18 лет были первые выборы мои, и я, да, каюсь. Расскажи про свой район Сокол. Менавіта там ты была назиральницей, так? Это такой очень хороший район в контексте много людей среднего класса, много людей, работники аэропорта, Минск-2, да, ну, то есть люди достаточно, то есть образованные такие, то есть не, в общем, завода нигде рядом не стояло, да, у нас там в Соколе. И замкнутость системы работает как в деревне, с одной стороны, но с другой стороны прослойка людей совсем другая, да, не деревенская, скажем так. И все друг друга знают, и учителя там все живут, вся эта команда наших достойных членов общества. Да. И поэтому очень сложно было с наблюдателями считаться. Мы были наблюдатели от людей, то есть мы собирали подписи, чтобы нас с ними приходили, регистрировались. И у нас уже был чат, он уже был давно, сокольский чат, именно жителей, где мы отчитывались, что мы видим каждый день на участке, где мы рассказывали, где мы что-то, где как только пошла, вот нас пытались где-то выдавить, да, из процесса, и мы просто рассказываем об этом в чате, а мы же живем рядом, и эти учителя там тоже есть. И начинается сразу: ах вы, что вы там хотите вытворять, вы наших наблюдателей, та-та-та-та-та-та. И все, и мы садились ровненько на свои стульчики в коридоре, считали, кто пришел, сколько, кто с браслетом. Что стало с активом Сокола, с теми людьми, которые были активными и на выборах, и после выборов? Много людей уехало. Мы с ними здесь встречаемся сейчас, Варшава. Место встречи, как в Минск вернулась вот на эти 2 дня. Что с ними стало? Ну, это люди, весь актив, то есть это люди, с которыми
Мы очень подружились, то есть я была достаточно одинока в своем микрорайоне до всех этих событий. Пару там подруг детства, наверное, да, то есть я не знала, какие потрясающие люди есть в моем районе. Просто я не знала. И мы познакомились. И мне мой, значит, весь актив пообещал, что больше никогда мое день рождения не пройдет одиноко. У меня день рождения 9 января. Это такое время, когда и Новый год уже закончился, и Рождество отгуляли. И вот это снова пить, да, и никто к тебе не приходит. Все сливаются под разными предлогами. Или, ну, уже такие грустные придут, что просто, знаешь, из разряда опять оливье, да, то есть я не могу больше, да. Уже рабочая неделя какая-то началась. В общем, у меня дни рождения достаточно одинокие такие праздники. И вот они пообещали в 2020 году, что больше ни одно мое день рождения не пройдет скучно. На нем всегда будет много народу. Неважно, что это 9 января. Я помню это обещание. Пока мои дни рождения столь же одинокие. Ты ранее удзельнічала ў пратэстах да 20-го года? Вообще спящая, вот классическая белорусская, абсолютно спящая. К 2020 году я так благодарна, что я в 2020 году не была там беременна или не рожала, что, в общем, со мной не происходило ничего такого, что могло бы меня вот просто отвлечь от всей происходящей этой истории. Я так этому благодарна. Я просто с ужасом представляю, что я проснулась бы только в 21-м или в 22-м, когда уже сделать вообще ничего не можешь, и понимаешь всю фатальность. То есть я классическая. Вот мой муж, он участвовал в протестах 2010 года, он был БНФ, какое-то там время состоял, и то есть он знает историю хорошо, он понимает все наше вот оппозиционное движение, и он такой просветительский на меня был как наставник, такой, ну, проснулась, давай я тебя введу в курс дела, что тут у нас происходит. И он помог мне в это войти тоже очень осознанно. Потому что я отдавала себе отчет с самого начала, с момента, как я пошла наблюдателем на свой участок, я отдавала себе отчет о последствиях. Потому что Андрей был свидетелем того, как людей раскатывают в асфальт, как их садят на годы в тюрьму. Да? Мы вот сели, знаете, такой семейный разговор белорусский. Когда ты сказал, Инна, слушай, он говорит, то есть я вот либеральных взглядов полностью тебя поддерживаю в твоих порывах, а у меня такой, да, темперамент. Но давай вот просто представим самый плохой вариант, что ты будешь сидеть. Ты готова этот риск принять сейчас? Вот сейчас надо его принять. Села, представила себе в тюрьме, потом представила, что я должна заткнуться, чтобы там не оказаться. Взвесила. Выбор был очевиден, не могу. Хорошо, говорю, я этот риск принимаю. То есть такой риск есть, я его принимаю. И я приняла решение ходить сразу во всем участвовать без маски. Для меня это было очень важно тогда и принципиально. Ну, я считала, что если уже сидеть, то есть если мы берем этот риск посадки, то хотя бы за что-то, за громкость, за голос, за то, что это был ты, и ты высказывался, а не, знаете, тявкнул, спрятался, хотя это тоже позиция, лучше так, чем вообще ничего не сказать, все понятно. Но для меня было вот тогда очень важно громко заявить, вот я, Инна Зайцева, я против фальсификации, против насилия, против. И за что? Вот, сидеть, в общем, так с музыкой, как говорится. У який момент ти вирішила зробити свою сукенку з тягом? Лежит первое свадебное платье, понятно, никогда больше не будет надето. Лежит, как реликвия, кому надо, никому вроде. И тогда уже это был 3-й, по-моему, марш большой. И была тема с забиранием флагов, уже пытались их выдергивать. Я думаю, так надо на себя одевать просто флаг сразу, и все, и как бы никто не сдернет. Ну, оказалось, что сдернут, но намного позже, да. Расскажи про это. Как забирали платье у меня, я ж в Гродно в тюрьму в ИВС попала именно в платье. Як тебе забирали ввогуле? Это Под пахи, у автозак, что, як? Нет, это был развод. Они написали в телеграм-канале, они словили меня на этом чувстве. Я очень боялась показаться, что я высокомерная или что. В общем, мне написали в телеграме:
Инна, мы знаем, там, типа, в Гродно, здорово, вот мы хотели бы просто с вами фоткаться, мы с ваши фанаты, вот мы подъедем, сфоткаемся. Вот если бы рядом был мой муж, ни в жизни, вот он бы сразу расчухал это. Но лохушка года была я. Ну как, не лохушка года, вот это вот чувство, знаете, не надо переживать кому как ты покажешься. И мне было это очень острое чувство, не надо. Оно было, я его ощущала всеми фибрами. Но вот это, блин, я же им покажусь им высокомерной сучкой. Нет, конечно, приезжайте. Ну вот приехали. Мы действительно пофоткались, как бы никто не соврал. Две машины ОМОНа. Профиль, вот это. Нет. Восхищения и там было очень много. В ментовке была куча восхищений. Не, ну опиши это. Куча мужиков, что валивается. 15 человек ОМОНа напротив тебя. Ну, они меня вывалили из машины. Именно вывалили. То есть открывается дверь, этот крик «выходи», ты такая, а я как пирог этот свадебный, там сижу упакованная на заднем сиденье, я, конечно, да, то есть я пытаюсь это все собрать. Это, в общем, долгий процесс «выходи из машины» в платье свадебном. Ну, а он меня, значит, просто вот сгребает и на дорогу вываливает. То есть я как кулек в этом всем торте, этот торт окончательно перезапутывается, я смеюсь гомерическим хохотом, потому что я представляю эту картину со стороны, и мне просто ужасно смешно. А он продолжает орать матом: «Вставай, я сказал, вставай, тебе быстро!» И смеюсь еще сильнее, я говорю: «Да вы даже пнуть меня, говорю, можете, но это процесс не ускорит, я запуталась в юбках». Ну, и оказался рядом напарник с интеллектом чуть выше обезьяны, и поэтому он говорит: «Подожди, она в платье». Я думаю, какая светлая мысль. Да, и она сейчас встанет. И я спокойно поднялась, продолжая смеяться. В общем-то, а дальше они записывали меня на камеру, потом выкладывали, это есть на Ютубе. Вот в 32 зуба я стою, улыбаюсь, и он же снимает, там же не видно, что за спиной, а за ним вот так вот полукругом. Люди в черном и в масках. Значит, водителя и подружку мою они поперли допрашивать в стакане, там такая машинка. Я стою одна и понимаю, что, знаете, это как в каких-то фильмы хоррор, да, когда любое безумие, любая искра безумия, и ничто этому не помешает. То есть вот стоит 15 человек, и женщина, одна женщина, любая искра. Идея, пришедшая кому-то в голову, может быть реализована, любая, поиздеваться, все что угодно. Да? Но меня спасает юмор. Всегда. Кризисный страх очень хорошо сублимируется в юмор, поэтому с нами произошла интеллектуальная беседа с юмором. И улыбаясь, продолжая улыбаться в 32 зуба, я получила свою долю вот, признания, восхищения, что вы красивая девушка, и давайте сфотографируемся, и то все 5-е, 10-е. Ну и, в общем, никуда это больше не ушло. И в милицию потом привезли, посадили на стул, и все по очереди бегали: «О, нам привезли БЧБ-невесту, идите посмотрите». Тоже вот это, да, ощущение, то есть понимание, что структура вот эта очень шаткая. Просто ты сидишь на стуле или лежишь избитый, вот промежуток между, он, по сути, в какой-то мысли одного человека может заключаться. Поэтому я вот держалась с улыбкой, стараясь сохранять поле нормальности вокруг себя. В який момент сукенку забрали? Они меня не выпустили, то есть всех, кого тогда задержали, на второй день сделали суды и выпустили. А меня нет, видимо, был сигнал, чтобы в платье не вышло, да. И я его, получается, снимала, у меня были под платьем леггинсы, здесь все было голое тело и куртка. То есть, ну, в камере, там в платье не полежишь на шконке. Поэтому я снимала его, складывала под свое, значит, эту шконка, да, лексикон-то уже всем знакомый. Вот, и в куртке на голое тело, там, в леггинсах, все, то есть я спала. И вот они просекли эту фишку, и когда они меня перевели там к двум таким девчонкам, которые не по политике сидели, они просекли эту фишку, и когда я сняла свое платье, просто начальник ИВС вместе с 2 сотрудниками зашли туда и сказали, что им нужно отснять мое платье как вещдок, и они мне его вернут.
А я понимаю, что оно снято. То есть еще на себе можно посопротивляться, да, а моя одежда, она уже снята, и я понимаю, вот их 3 человека, 3 мужика, стоит я и мое платье вот за мной под шконкой. То есть то, что они его возьмут, это как бы не, ну, вообще абсолютно однозначно было. Ну, все, что я могла сделать, я тогда дайте слово мужика, начальнику ИВС, что мое платье будет мне возвращено. То есть это все, что я могла воспроизвести. Да. И он такой, конечно, даю, вообще без вопросов. Он так легко это сделал, то есть слово «мужик» уже не вызывало у него какой-то связи с ним самим, то есть уже цепочка была порвана. Поэтому платье мне, естественно, не вернули, и я ему напомнила потом, что да-да, ничего страшного. То есть потеряны вот эти личные качества, потеряны уже давно. Мне здавалося, що повинно бути зручно спати, просто ви їх подушку використовувати. Нормально было с подушками. Ты понимаешь, это же платье, оно же не совсем вот в классическом понимании, вот, понимаешь, что такое ходить по маршу? Представляешь, вот все эти юбки, собирающие на себя пыль, там все на свете, да, то есть плюс корсеты жесткие, плюс вот эти все, то есть это платье, чтобы вот невесты переживают часто за свои платья свадебные, когда покупают, вот как с ними, как хрустальными. Так вот, мое платье раз в неделю стиралось в стиральной машине, просто запихиваешь в стиралку, включаешь на 40 градусов, и оно отлично отстирывается. То есть это не совсем было то платье после вот всех моих походов, чтобы вот ты, понимаешь, как-то там оно в какой-то комфорт тебе в жизни добавляло. Нет, ну я старалась его не испортить, я его выворачивала наизнанку перед тем, чтобы сложить, и убирала. Ну, в общем, оно было достаточно дорого мне. Короче, спать на нем не хотелось. А що тобі дав тюремний досвід? Осознание. Осознание по очень-очень многим вещам. Очень многие, мы те, кто, например, не сел надолго в тюрьму, испытываем чувство вины перед теми, кто сели, да? Потому что мы стали свободны, люди сели. И тогда было очень... Людей же сажали уже активно. И тогда было много чувства вины, что кто-то сидит. Но когда ты там внутри, чувство вины перед детьми за то, что ты сел. И тогда было такое четкое осознание, что ничто от чувства вины меня не избавит. Кроме меня самой, если я только не переосознаю это. Чувство вины перед детьми было ужаснейшее. У меня сыну 3 не было. Я думаю, если они меня сейчас запакуют на несколько лет, а риск был, уже были, ну, в общем, уже самые знаменитые все сидели, и 2-я полоса пошла. И такое чувство было ужасной вины, что я заберу своих детей, забираю себя, маму, как самую главную фигуру в их жизни в этом возрасте. Я забираю, потому что у меня есть взгляды мои политические. То есть, но с другой стороны, я не могу под этим предлогом не высказывать, то есть не быть политически активной, потому что тогда у меня чувство вины перед теми, кто это делает и садится в тюрьмы. И вот, куда ни плюнь, ты виноват. И вот первые сутки моего заключения, я думала, что, ну, то есть я была уверена, на самом деле, что я неизвестно, когда выйду из этой ИВС, и что будут уголовное дело, скорее всего, уже, ну, все, будут меня, значит, по полной программе. И вот первые сутки, 2-е сутки пришло принятие, а на 3-е сутки я разозлилась. Я была просто злая, как собака. Прошли все стадии. То есть все, я могу отсюда не выйти, я себе в этом призналась. Что делать будем? Плакать будем? Чего плакать? Нет. Жизнь, там же тоже идет жизнь. Там ты встречаешь разных людей. И среди тогда моих надзирателей был один очень классный парень, который помогал всем, кто сидит в камерах. Он просто помогал. Он передавал из камеры в камеру сигареты, кому были надо, если бы нужна была кому-то еда, там кому-то в плохом состоянии. То есть он помогал. То есть там тоже идет жизнь. И там тоже есть настроение, и ты тоже влияешь. То есть но влияешь уже просто на других людей. Кого-то ты поддерживаешь, там кто-то нуждается в тебе как в поддержке, а кто-то нуждается в том, чтобы ты презрительно смерил его взглядом. Поэтому я разозлилась на 3-й день и решила, что я ничего не буду бояться. Мне там гораздо было меньше страха, чем ходить по маршу, потому что когда ты ходишь по маршу, ты в таком огромном напряжении находишься, потому что у тебя в любой момент,
То есть ты не знаешь, когда. Ты должен быть начеку. Когда тебя выдернут, когда нужно бежать или что-то там, или не бежать. А в тюрьме все уже определено. Бояться уже не надо. Уже можно думать. Ведаеш, многія казалі, маўляў, беларускія жанчыны кшталту выйшлі, кветачкі патрымалі, ну, нічога такога не зрабілі. Ты як ставішся до гэтага? У меня вообще отношение к людям, которые что-то имеют против цветов и женщин белорусских, у меня к ним очень плохое отношение. Вот знаете, особенно это касается людей, которые еще до 2014 года уехали в Украину, с оружием в руках сражались против других вооруженных людей, смело и дерзко. Это не убавляет ни их смелости и дерзости, но я хочу вам сказать, дорогие ребята, что быть с автоматом в руке против другого вооруженного человека, вот это ощущение собственной беззащитности сильно другое, чем быть в платье каком-нибудь на белорусском мирном марше. И я еще очень сильно поспорю, где больше мужества надо. Да, как они там Тихановскую фигисосят, что она там что-то не так сказала, не так сделала, да, или что-то там не доделала. Какие вы крутые, опять-таки, с оружием в руках против других вооруженных людей. Да там все честно. Кто сильнее? Дальше. Вот вы должны были сразу там в немирный... Слушайте, никто не мешал протесту быть немирным. Вот кто хотел быть немирным, я была 10 августа на Пушкинской. И знаете что? И мне было стыдно. Потому что это было про немирный, с одной стороны, протест, а с другой стороны, людей было очень мало. Некому было закидывать брусчатками ОМОНы и все остальное. Не было. И вот, то есть, по сути, огромная масса людей встала не за сколько за просранные выборы, которые у них украли, а за насилие, последовавшее за этим. Понимаете? Ну что же всколыхнуло нас тогда, вышедших, да, уже на мирные большие марши? Насилие. То есть уже... А выборы мы, по сути, позволяли стырить у нас. Ну, белорусы в основной, в большой своей массе. Потому что на Пушкинской было мало людей. И мой муж тогда говорил, вот мы стоим, я говорю, пойдем туда, в самую гущу пойдем. Он говорит, а за кого? За тех, кто сейчас спит? Здесь сколько, 10 тысяч? У нас украли выборы, настолько пришло с белыми... То есть людей, которые знают, что у нас украли выборы, очень много. Сколько здесь? Ты, говорит, против кого хочешь? Вот туда прямо. Ты зачем это хочешь делать? А твоя жизнь раскатается в асфальт, Инна. Он мне много об этом напоминал. О судьбах Статкевича. Это люди, которые отдали свою судьбу, свою нормальную жизнь, забрали себя у детей, которые очень много отдали для людей, которые стояли на парковках в супермаркетах в день, когда мы выходили против убийства Бондаренко. Мы ехали, у меня зубы стучали мелкой дробью, и мы проезжаем забитые парковки в супермаркетах. Поэтому я напомню всем, что протест наш проиграл не потому, что он был немирный, и мы не захватывали здания. То есть белорусы очень здраво решили не отдавать свою жизнь, не отдавать. Вот они решили не отдавать, и это выбор. Почему так неуважительно к нему относятся? Они решили, что моя жизнь отдана не стоит того, что произошли изменения в Беларуси. И вот когда я проезжаю эти, значит, забитые парковки, я понимаю эту логику. Но, например, я готова поставить на чашу весов риск какой-то попасть в тюрьму, например. Жизнь не готова. Риск попасть в тюрьму готова, например. Отсидеть там 5-10 лет, например. Готова, это все равно жизнь. Протест проиграл в тот момент, когда белорусы не готовы были рублем пожертвовать. Даже не жизнь, рублем, дорогие друзья. Когда Тихановская объявила забастовку, и она не произошла. Вот в этот момент он проиграл. А не потому, что он был немирный. Он не был достаточно солидарен на уровне не просто поддержки словами, а действия. Не было достаточно у нас солидарности для такого протеста, что могли победить Лукашенко мирно. Могли, он не боялись забастовки, как огня боялись. У чым сила беларускіх жанчын? В том, что у нас белорусские мужчины. Это я рассказываю своим швейцарским уже друзьям, что у нас очень много достаточно инфантильных мужчин. Но это обусловлено, то есть это не укор, это обусловлено большими потерями во Вторую мировую войну.
когда мужчин очень много было потеряно, и матери, воспитывая своих сыновей, во-первых, это делали женщины в основном, да, бабушки и матери, воспитывая, очень их берегли. Очень их берегли, потому что очень много потеряли. Это дошло вот в таком виде, в искаженном в каком-то, да. То есть мы, выходя на протесты в белых платьях, белорусские женщины были бы не против, чтобы ночью выходили белорусские мужчины, понимаете, с брусчатками и там со всем, чем надо. Мы были не против, просто мы делали свою часть протеста, а мужчины белорусские свою часть как-то не сделали. Наверное, потому что все были очень заняты в Украине в 2014 году. Понимаете, вот не доехали просто, понимаете, не сложилось. А сейчас рассказывают, что вот если бы они, понимаете, вот я это слушаю, я прямо готова поспорить со всякими усатыми, понимаете, с той стороны тоже. Хто для тебя приклад моцнай беларускай жанчыны? Блин. Кім ты захапляешься? Ну, Колесникова, понятно, да. Тихановская, огромный респект. Просто то, что она делает, тоже критиканство, все это. Ребята, я просто представляю этот уровень пережитого ею стресса, и напомню, да, ее муж тоже сидит вообще-то в тюрьме она вообще в очень рисковом, со всех сторон окружена риском. Была все это время, все, что она делает, отдавая тоже годы своей жизни нам, белорусам, тем многим, которые стояли на парковках в супермаркете. И просто большое уважение, восхищение. Спасибо. Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце лайк. Гэта дапаможа нам трапіць у тренду Ютуба, і больш людзей зможа пабачыць гэтае і іншыя нашыя відэа. Дзякуй, што вы з намі. З Беларусі ты з'ехала у пошуках паратунку ва Ўкраіну? Да, мы обрели вторую родину. Але хутка страцілі. Купили дом, сделали ремонт и стратили. Ну, мы не стратили, как говорят, все к лучшему, да? Все к лучшему. Такая цепочка интересная, жизненная, произошла со мной с 2020 года. Надо уметь принимать ситуацию такой, какая она есть. Не сопротивляться. Потому что, когда нам отказали в продлении документов в Украине, первый там, да, будем сражаться за то, чтобы остаться или нет. Я говорю, слушай, если такая индульгенция у меня произошла, мы не нужны здесь. Муж в тероборону сходил, подежурил ночами, да? Не нужны? Ребят, зачем навязывать себя? Без проблем. В этом мире, мир огромный, достаточно стран, которым люди нужны. Вот нужны толковые, работящие, умные люди. Если в нашем совдепе, в нашей, во всей, это такая, знаете, патологическая беда нашей части. Человек — это не ресурс, а обуза, ну так и до свидания. Поэтому я с такой чистой совестью, типа, все, спасибо всем, я уже можно о своих детях позабочусь, о своей семье. Я поехала в Швейцарию, вот там. А там, знаете, нужны. Раскажи про дом ва Ўкраіне. Колькі грошай вы ўклалі, колькі сіл, што з ім зараз? Дом пустили украинскую семью, подписчиков моих, жить туда бесплатно. Составили договор прямо о вот этой безвозмездной аренде. Просто пустили, пожалуйста, живите. Нам хорошо, дом под присмотром. Им хорошо, потому что они из Киева, Киев обстреливали. Это у них двое детей, из них один был новорожденный ребенок, да. И вот этот страх, знаете, когда ты, вот Вадим мне рассказывал, уезжаешь на работу, он уезжает на работу, а ты не знаешь, ты когда приедешь, твоя семья будет жива или туда ракета попадет. И ты с этим работаешь целый день. Вот, поэтому им хорошо, нам хорошо, они живут, все просто заморожено. Дом был недорогой, в общем, активы заморожены 30 тысяч долларов. Я не беру наш труд, там просто вот деньги, да, замороженные. Но как бы мы там, грубо говоря, отдали, здесь получили. Вот цепочка работает очень четко. То есть нету такого, что все только теряется. С одной стороны отвалилось, с другой привалилось.
Вот, то есть нам есть где жить сейчас, у нас есть деньги, то есть мы накормлены. Все сложилось. Можаш згадаць пачатак вайны? Як гэта было? Дзе заспела вайна? Меня разбудил папа в 6 утра. И у вас, папа у меня остался в Беларуси, у вас началась война. Вибрации, ну и все, вибрации. Когда мы уезжали, казалось бы, в очень безопасном достаточно месте жили. 20 километров от Белой церкви, 30 от Василькова, их обстреливали ракетами. У нас шла вибрация. Я читаю детям сказки, и вот у тебя задребезжало. Пошла такая вибрация. Казалось бы, это не так, как если это в твоем городе, да? Вот прямо рядом где-то это. Но когда мы уезжали, дети вздрагивали от хлопающей двери. То есть это сказывается, это постоянное напряжение, постоянное, оно накапливается. Те люди, которые в Мариуполе были, вот я просто не представляю, что им нужно, чтобы реабилитироваться. То есть это такая сильная травматизация. А як ты тлумачила дзецям, што адбываецца ўвогуле? Рассказываем правду. Война. Вообще, чем больше информации для детей, и вообще даже для взрослых, для любого человека, чтобы снимать страхи, то есть делать их пригодными для жизни, информированность. Все больше и больше информированности. Ты переживаешь за что-то, узнай об этом как можно доскональнее. И поэтому чем больше ты детям рассказываешь подробностей, ну, не кровожадных подробностей, почему так происходит, перечитали Чиполлино. Да? Вот так бывает, когда, да, сеньоры помидоры там, и графини вишни, да. Это понимание, да, ты понял, да, я понял. И ребенок понял, все. И для него это не просто какая-то бесконечный страх смерти. Поэтому это сильно помогало, информированность. В общем, ну, дети отлично знают, кто на кого напал, и где готовилась. И где закончится, тоже знают. И верят, и ждут. Украина уже победила? Уже победила? Мама, какие новости? Украина уже победила. Як змянілася стаўленне да вас ва ўкраіне пасля таго, як пачалася вайна, як даведаліся, што ракеты з Беларусі ляцяць? В Украине среди местного населения ничего не изменилось вообще. Ну, то есть у меня в селе, то есть это замечательнейшие люди, которые все отлично понимали. Изменилась повестка государственная, потому что был конкретно ответ в органах, это приказ. Это приказ, то есть оно сверху шло, не снизу. Киевская власть не отображала голоса большинства населения. Вот именно в этом вопросе в начале войны, да, я говорю про свои первые полгода. Наоборот, власть рассказывала по телевизору, забывая, понимаете, упомянуть, например, откуда у них информация, когда и какие ракеты летят с Беларуси. Они же забывают об этом упомянуть. Это у них разведка, понимаете? Это не белорусский гаюн, нет, что вы. Мы про это не скажем населению. Мы скажем, что они летят с Беларуси, вот это мы скажем. А откуда мы об этом узнали? Нет. А про белорусских партизан, там, которым колени выстреливали, мы тоже не расскажем. Я считаю, что очень сильно... Но просто в Украине плюс того, что она больше, и в разных источниках все равно где-то что-то просачивается. А наколькі там людзі ўвогуле ведалі пра 20-й год у Беларусі? Очень плохо информирован. Очень плохо. Зачем рассказывать то, что у соседей происходит, да? Просто будем потом рассказывать, что от соседей летят ракеты. А держать в политическом курсе? Нет, зачем? Это мы не будем. Да, мы будем усложнять жизнь, будем не давать возможности легализоваться еще до войны. Это мы тоже можем. Потом жаловаться, от чего в полку Калиновского только 1000 человек. Ну, если бы вы тогда давали белорусам возможность остаться, в Украине бы очень много людей осталось. Очень много. Люди не могли легализоваться. И они уезжали в Польшу, уезжали дальше. А сейчас бы, если бы они все были мужчины, какой бы там мог быть полк Калиновского того же? Да вайны. Ці даводзілася табе сустракаць украінцаў, которые падтрымлівалі Лукашэнку? Конечно. Можешь диалоги некие пригадать, как выглядало? А что вы там против Лукашенки пошли? Мы так что-то и не поняли, когда мы заселились в село наше. Мы так и не поняли, а что, уж хороший же мужик, там дороги у вас так чисто, так приемно, так хорошо. Но когда я объясняла, что произошло, просто хронологию событий небольшую, это сразу, да, такое терпеть нельзя. То есть украинцы понимали, просто у них не было информирования. Как нам про 2014 год не особо там кто рассказал с какой-то другой точки зрения, так и у них не осветили события соседей, происходящее,
грамотно не осветили в контексте информирования, что происходит, а не просто протесты, да, там ходят. И люди были, да, не в курсе, просто не в курсе. Более того, после протестов опять никакой повестки информационной в Украине не происходит. Никто не знает, сколько сидит, кто сидит, чего сидят. То есть украинцы видят нашу страну, как люди все сели, у нас все хорошо, мы успокоились. Чуть ли не флагами машем, наверное, этим русским солдатам, да, вот они как-то себе так это представляют. А что вы там не встаете? Вот они спрашивают у меня. Я говорю, в смысле, блин, не встаем? Ребята, мы уже мордой, говорю, в земле лежим. Откуда вставать? Кто вставать? Кто, по-вашему? Простого разъяснения программ на эту тему было бы достаточно, чтобы между нашими народами вообще не было недопониманий никаких. Рассказ про белорусский гаюн. Они не знают. Для них мы выглядим как стадо баранов. А после войны за русскую мову прилетала? Да много русскоязычного населения. Никто не будет там никому прилетать. Чем белорусы адрозніваюцца ад украінцаў? Какая скользкая тема, дорогие мои друзья. Вы хотите, чтобы я сравнила две нации, которые я обе люблю? А любое сравнение – это опасный конфликтоген. Но чем мы отличаемся? Всем. Мы отличаемся с украинцами. Мы вообще разнокровные. Абсолютно разнокровные. Вот мы со швейцарцами похожи, хотя очень далеко находимся друг от друга. А украинцы, они другие, воспитаны на другом духе каком-то. Размер, мне кажется, имеет значение. Потому что страна гораздо больше, и влияние разных течений оказано было больше, чем у нас. Мы маленькие и более компактные. И поэтому у нас меньше разногласий. Видите, у нас вообще не принято ссорить, это считается не очень приличным. Любое разночтение демсил какое-то считывается как бульбасрач. Это вообще не бульбасрач. Что такое срач, знают в Украине отлично. И я это видела. У нас все прекрасно. Мы можем называть это слово дискуссия. Просто дискуссия. Так что вот в этом, наверное, основное различие. Просто размер. Это правда, что украинцы больше горячие, а белорусы такие спокойные? Да. Я была свидетелем. Просто расскажу вам один случай. У нас была цепочка солидарности на Крещатике, то есть когда мы уже жили в Киеве. И присутствовал муж одной белоруски, он украинец. И проходил мимо неадекват, который сказал правильно, Лукашенко вам все сделал. Украинец, другой, какой-то левый. Это же площадь. И вот муж, украинец, этой белорусский, полетел бить ему табло. При том, что рядом стоял полицейский патруль. Его это не остановило, даже бровь не дернулась, понимаете? Он побежал, начистил тому морду, пинками его прогнал. Наши белорусские мужики, конечно, в это просто смотрели. Понимаете? Просто на это смотрели. Как бы мы за тебя, брат, болеем. Можем куртку потримать. Можем куртку потримать. Подъехала полиция. И вот момент. Подъезжает полиция. В глазах у этого украинца нету страха полиции. Он просто им объяснил, почему он дал в морду этому будаку. И они посчитали это уважительной причиной. И поехали дальше. Вот и вся разница между наших менталитетов. Слишком долго мы живем приученные бояться собственных ментов. Для тебя важно, что в Украине воюют наши белорусские доброохотники? Очень благодарна. Очень благодарна. Знаю многих людей. Очень благодарна. Спасибо. Чему это важно для Беларуси? Потому что это показывает, что среди белорусов есть люди, мужчины. Давайте так, люди есть, мужчины, которые не только словом, но и делом. Расскажи, как ты переехала в Швейцарию. Почему Швейцария? Случай. Цепочка случайностей. Журналистка брала мне интервью, она уже была в Швейцарии и тоже с Киева выехала. Говорит, Инна, что, приезжай к нам в Швейцарию, белорусов легализовывают.
Андрей там высунулся в дверь. Куда, говорит, в Швейцарию? Все, мы собираем уже вещи, говорит, поехали. А мы как раз освещали, что не продляются документы, что я уже на тот момент была нелегалом в Украине. То есть мы пока собирали вещи 2 недели, я уже была нелегалом. И мне было очень сложно ездить везде, блокпосты, тебе надо везде документы показывать. Ты казала про Швейцарию, гэта Беларусь, якую мы не побудовали. Да. Расскажи, о чем ты так думаешь? Это страна с очень похожим менталитетом. Это, кстати, одна из тех немногих вещей, где размер играет значение. Швейцария, население 9 миллионов. То есть это Беларусь, по сути, по количеству людей. Только страна, которую не дербанили между собой ни Польша, ни Московия, ни кто... Ну, нет, кстати, у них были там конфликты с Францией, но 200 лет назад, которые сумели выстроить, ну, много факторов почему, да, но сумели выстроить страну с демократией. Это одна из немногих стран в мире, где есть прямая демократия, то есть у них там раз в год есть кантоны, в которых они собираются прямо на площади и голосуют методом поднятия рук за те или иные законы. То есть вот прямая демократия, да. Смогли сохранить ее, выстроить, всех примирить, потому что у них 4 государственных языка в стране, знаете, и никто как-то... И не говорят, а почему это вы тут по-итальянски разговариваете, да? Нет, нет, пожалуйста, да на каком угодно, лишь бы я тебя понял. Кстати, это важно так. А у нас, кстати, тоже, белорусы в этом тоже это очень похожи. У нас же нет вот такой грызни, да, белорусскомовный ты белорус или русскомовный. Кто-то пытается иногда, набравшись дурного, приподнять бровь и сказать, а что-то ты не по-белорусски размовляешь. Но этого очень-очень мало, мы более тактичные, да, и вот швейцарцы очень похожи. Очень похож менталитет. Мне не нужно, когда разговариваю со швейцарцами, думать, что я где-то могу быть неуместной или мне надо что-то выбрать, там, выражение, чтобы что-то сказать. То есть мы вот как будто вот в одном коде записано. Это белорусский средний класс, Швейцария, по своему менталитету. Швейцария лічыцца одной из самых дорогих краін свету. Тебе не было страшно ехать туда? Мы, во-первых, узнали все. Понимаете, нас все время неправильно информируют. Вся проблема в стереотипах в том, что они тоже от нехватки информации. Например, приезжает кто-то, да, в Швейцарию и видит, что чтобы поесть в Макдональдсе, нужно платить 20 евро. Чтобы взять вот набор бургер, картошка, там напиток, да, надо заплатить 20 евро. И это вот кажется просто космос какой-то для всех. Но швейцарец заработает 20 евро за 1 час. Вот и вся разница. Здесь, например, чтобы поесть в Макдональдсе в Польше, а это 20, это минимальная зарплата. Это я говорю про минимальные, буду сейчас говорить зарплаты. В Польше в Макдональдсе он поест за 5, да? А зарплата у него будет сколько? 3-4, например. А поест он за 5. В итоге швейцарец, низкообеспеченный по швейцарским меркам швейцарец, заработает себе на все. На квартиру, на хорошего качества еду и оплатит все свои расходы, работая уборщиком или кассиром в магазине. А мы со своими низкими ценами, работая кассиром в магазине, работаем просто на холодильник. Расскажи, как ты там выживаешь, за что живешь, чем занимаешься? Я прямо по маршруту Озаренка. Вот все, как он сказал. Будете мыть унитазы. Вот конкретно этим занимаюсь. Профессионально, хорошо оплачиваемо, но прямо все, как завещал Озаренок. Я учусь. Я собираюсь поступить в магистратуру в Швейцарии, уже в Швейцарии в следующем году, потому что к тому времени я смогу уже дотянуть свой немецкий до уровня B2. Сейчас у меня B1 за год изучения, да? То есть я уже общаюсь с людьми нормально. Ну, конечно, корявенько, наверное, это все звучит, но я общаюсь. До этого у меня не было вообще никаких иностранных языков, чтобы вы понимали. Я этот классический белорус, который и так никогда не уедет. Зачем мне учить чего-то там? И нам в стране это не надо. Еще все по классике. Я хочу поступить в магистратуру. Ну, мне нужны деньги. И я пошла. Вот, что там надо делать? Что я больше всего люблю делать из простых работ? Как ты правильно заметила, я делала ремонт, и сама могла себе там делать ремонт, и вещи из дерева, блогер, что еще, чего только, что хочешь делай. Но из таких простых работ, что мне больше всего нравится делать, это убирать. То есть это для моей более комфортно. То есть я же могу продавцом в магазин пойти, например, да куда угодно, официантом тоже. Но я люблю убирать. Меня успокаивает. У меня дома всегда чисто. Когда ты убираешь, ты можешь включить наушник,
слушать аудиокнигу, то есть развиваться. То есть это не просто работа, которая тебя будет тормозить, ты будешь на нее тратить время и все. А у меня процесс там один, здесь другой, и это все отлично сочетается. Через 2 месяца я уже стала ИП, после того, как начала работать в ареста. Я просто оформила самозанятость там. Работаю сама на себя, начальников нет, график делаю себе сама. Вот, люди все довольно счастливы. Язык учу, продолжаю в таком же активном темпе. Цели же, цели. Ну и вот совет мигрировавшим. Много будет смотреть мне мигрантов, да, это тоже вот как адаптироваться, вопрос, как адаптироваться. Поставьте себе цель такую реально достижимую, но не быстро, которая. Цель максимум. Вот сесть нужно и решить, чем бы я хотел стать, как в детстве, как в 15, перед тем, как в институт поступать. Кем я хочу стать? Вот в этой стране кем я хочу стать? Что я хочу делать? Именно хочу. Кстати, вот один из плюсов Швейцарии, тебе не нужно смотреть уровень зарплат профессии, которую ты выбираешь. И тут если ты не продавец в магазине, то есть уже хоть на какую-то ступеньку выше, то есть это уже от 5000 евро в месяц, просто выбери себе профессию. Чем ты хочешь заниматься? И ты заработаешь. Чтобы вы понимали, дворник на улице будет зарабатывать 5,5 где-то тысяч евро. То есть нравится тебе мести улицы, искренне нравится, или подстригать газоны, и тебе хватит на хорошую жизнь. И вот я села, кем бы я хотела быть. Думаю, у меня такой уникальный жизненный опыт, и диплом психолога есть. Как бы это объединить? Потому что работать в персональной проработке или семейной проработке мне откровенно неинтересно. Кем бы ты хотела быть, Инна, спросила я себя. Я думаю, кризисным психологом я бы хотела быть. У меня пониженный, в общем, страх смерти очень небольшой, то есть не ярко выраженный. Есть люди, у которых экзистенциальный вопрос смерти, он основной. У них вся жизнь выстроена в избегании смерти. Там здоровый образ жизни, это чтобы не умереть, проверка, чекапы каждый год. Это же все про страх смерти. Это просто у людей, он ведущий, и поэтому он свою жизнь выстраивает так, чтобы его блокировать со всех сторон, себя поддержать. А у меня основной мой вопрос экзистенциальный — справедливость мира. Мир несправедлив — это аксиома. Мир несправедлив, но принять это я не могу. Да. А страх смерти не является у меня основным. То есть я легко говорю о смерти, я могу представить себя умершую, кремированную, и слеза не будет катиться от жалости к себе у меня из глаз. То есть я могу с людьми, умирающим человек не вызывает у меня приступа острой жалости. Я могу с ним разговаривать через призму равности. Потому что я считаю, что сочувствовать надо тем, кто его близким, умершего человека. А умирающего и умершему сочувствовать чего? Он просто все свободен. Он ушел. Ему хорошо. Сочувствовать надо детям, мужу, семье, потерявшим мать, например. Да? Вот. И, соответственно, я могу работать с темой смерти. Я решила, это надо использовать. И плюс у меня есть уникальный опыт. Пойду, сначала надо 3 года. В общем, у меня четкий план. Я поступаю в магистратуру, 3 года учусь, заканчиваю. Иду работать с онкобольными. 3 года мне надо отработать, чтобы потом пройти курс повышения квалификации и стать кризисным психологом. Кризисный психолог — это человек, который в экстремальных ситуациях работает. Крушение самолета, родственники, разбитые горем, аварии, там что-то потеря, смерть, масштабное бедствие. Вот эти люди едут, вот прямо экстренная помощь. Я думаю, я это могу делать. И я знаю, я там была. Во многом. Слухай, ти як психолог сама маєш потребу у допомозі іншого чоловіка? Чи ти сама собі психолог? Во-первых, я проработанный психолог. Я много лет потратила на терапию. Вообще любой психолог, что такое психолог? Вот чтобы все понимали, да, многие идеализируют эту профессию в какую-то сторону, в разные. Психолог — это человек, который задался сильно вопросом, как я могу себе помочь, пошел учиться, отучился, пошел в терапию, проработался. Потому что непроработанный психолог, сам не прошедший хорошую терапию длительную, он вам не поможет. Он навешает на вас свое и будет прорабатывать на вас свое. То есть важно все это делать. И я бы всегда спросила у психолога, если бы к нему шла, есть ли у него супервизия. Супервизия — это психолог психолога, с которым он обсуждает именно профессиональные вопросы. И это тоже очень важно, потому что очень легко уйти в собственные переносы.
Специалист – это человек. Он что-то там может додумать из своего опыта, к вам отношения не имеющие. И нужен кто-то, кто поможет ему отрефлексировать, и кто у него спросит, это о тебе или о твоем клиенте. Ты сейчас себе помогаешь или своему клиенту? Вернись. То есть это такая работа. И поэтому я в Беларуси поработала психологом ровно 2 месяца в школе, чтобы понять, что я в Беларуси не буду хорошим психологом, я не буду. Потому у многих получается это и в Беларуси. То есть у нас много ты чему не хороших. можешь? Ну, потому что это был вход в эту профессию болезненный. То есть психолог, он нуждается в вкладывании постоянном денег в свое образование. Он должен постоянно посещать курсы, всякие тренинги. У него должна быть супервизия. Супервизия дорогая штука. И тебе государство, то есть я как начинающий психолог не могу себе это позволить ничего. Я должна работать плохо. Я не могу же позволить. А я работаю с детьми, с родителями. А у меня нет супервизии. Государство мне ее не оплачивает. Оно ничего мне не оплачивает. Оно платит мне $200 на тот момент зарплаты. И я, в общем-то, большую часть рабочего дня должна думать, как выжить, а не как помочь людям. То есть я решила, я пошла просто деньги зарабатывать, я не пошла в профессию. А здесь я могу пойти в профессию. У меня будет супервизия, короткий рабочий день, поддержка, понимаете, и 3-4 отпуска в году. Здесь у меня будет просто все. И еще я буду получать где-то 9 тысяч евро зарплаты. Отлично, мне подходит. Здесь психологом я хочу быть, да. Да, здесь ты не выгоришь. В чем же опасность этой профессии? Она очень ресурсозатратная. Очень. А что там в школе? Иди работай вот с 9 до 5, там, да, сиди. И не поставишь ты диванчик у себя там в кабинете школьного психолога и не ляжешь вздремнуть в обед. А может быть, это восполнит твой ресурс, и ты сможешь помочь пациенту, своему клиенту, да. То есть у нас нету такого хорошо развитого института психологии, и в итоге вынуждены люди учиться на своих клиентах, а это судьбы людей. В общем, я не готова была сыграть в эту игру. А здесь готова. Здесь мне все очень понятно, как это все будет. Слухай, вертаючися до того, що зараз, ось скільки ти можеш заробити на приборці одної квартири і за місяць? 200 евро в день я могу заработать. То есть если я отработаю 7 часов, это 30 евро в час, 210 евро. Франк и евро почти одинаковые, в евро всем будет понятнее, да? Соответственно, 200 франков... Короче, 4000 евро в месяц ты поднять можешь? Могу, но я просто столько не хочу работать, я тогда учиться не смогу. Я предпочитаю, чтобы моя нагрузка была дня 3 в неделю. А сколько треба заробляти в Швейцарії, как комфортно жить? От 5000, так? До 5000 по швейцарским меркам считаешься малообеспеченной семьей. Ты нуждаешься в помощи. То есть город Люцерн в этой капиталистической зажравшейся стране весь этот год Шпильгруппу, это досадиковская такая история в Швейцарии, да, адаптация, оплачивал город моему ребенку. Проездной до школы оплачивает школа. Это ее проблема, что ребенку 5 остановок надо на троллейбусе подъехать, да, это же не мои. То есть если ты в Швейцарии бедный, твои дети получат все, что получат хорошо зарабатывающих людей. Там происходит у них есть четкая установка, права. Ты должен быть обеспечен, твой ребенок должен быть обеспечен такими же правами. И город оплатит. А что тебе не подобается? Про пособие, знаете, как у нас белорусские слушатели любят про Беларуси про пособие, как у нас Лукашенко много всем пособия там дал. Главное, со своего кармана, понимаете, продал, значит, со своей фермы молоко, которое у него, и дал вам обязательно пособие. До 18 лет 270 евро на ребенка кантон Люцерн платит каждому ребенку в своем кантоне. 270 евро. Что месяц? Каждый месяц до 18 лет. Не 3 года. Всем детям? Всем. С полных семей вот так само? Со всеми. Это это обязательно. что, Это поддержка, это ты же ребенка родил. А это батькам платится? Да. Вам на работе просто будет это выдаваться, вот прямо у вас в расчетнике будет добавиться. Вот у меня 2 детей, это 500 евро. Вот просто, чтобы, знаете, 2 детей.
А пенсия? Ну, у них тоже пенсия считается, то есть меньше, это, если 5 тысяч, да, это малообеспеченная, это минимальная пенсия у них 2400. Но у них очень четко разработано, то есть если ты со старта учился и начал работать в Швейцарии, ты спокойно делаешь, там у них есть понятие второй пенсионный фонд, третий пенсионный фонд, то есть ты должен озаботиться тем, чтобы твоя пенсия не была минимальной, и у тебя есть для этого все возможности. И она будет у тебя не минимальная. А что не подобается у Швейцарии? У них достаточно сильная школьная система, сильная в контексте власти. И мне это не нравится. А что это значит? У них есть нехватка учителей. Они очень берегут, то есть директор, создающий свой коллектив, он его очень бережет, чтобы, не дай бог, они никуда не разбежались. То есть в Швейцарии же очень свободен выбор профессий, учителя зарабатывают 7 тысяч евро в месяц, чтобы все понимали, да, то есть это не то, что там они бедные, несчастные, малообеспеченные, не хотят идти в профессию. Просто в Швейцарии реальный вопрос, что я хочу, вот этот вопрос стоит при выборе профессии. Не сколько я заработаю, а что я хочу. И вот почему-то не очень много людей хотят быть учителями в Швейцарии. Недостаточно для уровня такого, там независимость от того, какой размер село, там будет школа, чтобы вы понимали. Там эта сетка, она очень большая. Им не хватает. И проблема в том, что если туда проникнет учитель, например, недостойный, и я вам сразу скажу, это не швейцарец будет. Вот мы просто столкнулись со школьной системой. Мой старший сын попал в интеграционный класс, где учительница была выходцем из СНГ, из наших стран, то есть, но давно переехавшая. И она не работала учителем до этого в Швейцарии, у нее нету психологической подготовки необходимой или еще чего-то, но их понахапывали, потому что детей приехало много с войной, и их нужно подготовить, им нужно подучить немецкий. То есть у них было одно требование, чтобы у человека был немецкий и там украинский или русский, и вот иди учи детей. И вот это она, значит, проникла в школьную систему, ее этот весь организм защищает со всех сторон, а если она недостаточно зрелая и подготовленная, она может выходить за какие угодно, за большие рамки, скажем так, и очень сложно достучаться, чтобы ее остановить. Система будет ее защищать, оберегать, охранять. Но я узнала, что то есть, и меня пугали, и, то есть я вошла в конфликт, в итоге в большой достаточно конфликт, потому что у меня ребенок подвергался буллингу со стороны учителя, унижению конкретному, то есть его рюкзак на пол вытряхивали со всем содержимым, да, то есть вот позволяли слова «ты здесь лишний», «ты здесь не должен быть», там вот до такого. За что? Он, во-первых, не подарок, такой очень немолчащий товарищ, в общем, очень на меня похож, я каюсь. Я была сложным подростком тоже. Вот. И он белорус единственный в классе. А хто іншие дети? Интеграция, украинцы, украинские дети. То все украинцы и один белорус. И он один белорус. И вот совпало, что он подвергался вот такому буллингу, и я столкнулась со школьной системой. И наставница украинка. Да, да. И давно выехавшие, не с войной выехавшие, понимаете, не объединенная цепочкой солидарности, а думающая, что она солидарна со своим народом и загнобит 12-летнего белоруса и, наверное, очень поможет чему-то, да? Например, впечатлению, которое она оставила у большой достаточно цепочки людей, потому что вот я, например, блогер, у меня есть аудитория, я рассказываю об этой ситуации, то есть, в общем, не очень дальновидная особа. Школьная система ее оберегала до момента, пока не вмешались соцслужбы. У них есть социальные службы, которые, кстати, может изъять ребенка из семьи, это они это делают. Но эта соцслужба, то есть в нашем государстве, в Беларуси сейчас, органы опеки, карающий орган, да? Абсолютно. Абсолютно карающий орган. А там нет, там сидит социальный работник, который прошел необходимую психологическую подготовку, он знает, что такое дети, то есть очень осведомлен. И его задача – помочь ребенку. И да, если ребенку плохо в семье, он его заберет оттуда. Но это будет очень сделано в крайнем случае. И это, то есть я не сомневаюсь в том, что это будет сделано только, когда действительно есть к тому серьезные показания. И этот орган, значит, вмешался в процесс. Они остановили все буллинги,
увидели, проанализировали проблему и пришли к выводу, что у ребенка сложности с интеграцией, надо ему помочь. Как сказала моя социальная работница, конечно, он не может думать ни о каком учебе и немецком. Ему уже так плохо. Надо ему показать, что Швейцария бывает прекрасна для детей. Мы ему поможем. И вот у меня ребенок, значит, поедет 6 августа на 2 недели в швейцарский лагерь. Ему там ходят бассейны, социальные работники показывают, развлекают. Смотри, вот сюда можно, вот давай сюда, да пошли сюда. Все они помогают ему интегрироваться. Она взяла на себя задачу, он пойдет в швейцарский класс уже с сентября. Я поговорю с его новыми учителями, и чтобы мы подготовили класс, потому что первое время понятно, что он будет закрытый, ему будет сложно, и чтобы все ему помогли. То есть вот такая задача у социальных органов опеки. А дети як? В классе? Украинские дети. В классе все в порядке. Мы же в Украине учились. У меня ребенок учился на украинском. Он закончил с хорошими оценками украинскую школу. Ну, год вышел. То есть он по-украински учился. И сколько ему годов? Это який класс? 12. Это он закончил в Украине 4, а здесь как бы в интеграционный пошел. То есть год мы вообще потеряли. Он пойдет в 5 швейцарский в 12 лет. Ну, мы тут не спешим никуда, знаете, как бы уже годом раньше, годом позже. Говорю, сразу пойдешь в армию, ничего страшного, сынок. Швейцарскую, если вдруг отслужишь, поучишься, потом приедешь, собственную построим по образцу швейцарскому. Ну, давай, опыт, забираем. Вот с детьми самое сложное, по сути, это мигрантам белорусским, которые с детьми, которые вынуждены не только свою адаптацию, адаптацию еще своих детей вытягивать как-то. Очень сложно. У меня дети постоянно собираются в Беларусь. Вот мама, все, я поехал. Я еду домой в Беларусь, я ничего не знаю. Приходится показывать картинки и объяснять. Уже, понимаете, возраст 12 лет, уже все приходится много объяснять. Почему нет? Что это не наказание, а возможности. То есть давай посмотрим на эту ситуацию с другой стороны. Ты смотри, какая у него... Он говорит, я вернусь в Беларусь. Я говорю, хорошо, получи образование и вернись. Ты видишь, какой ты крутой приедешь? Сколько ты можешь полезного сделать? Давай, говорю. А это про мотивацию детей. По интернету там сайт из рук в руки. BMX ребенку покупаем, приезжаем в богатый район Люцерна, города, в котором мы живем. Такой, с бассейном на балконе, да, то есть огромный дом, 3 Порше припаркованы. Мой ребенок открытый челюсть говорит, что надо делать, чтобы здесь жить, в этом доме. То есть, чтобы, понимаете, стоимость больше 10 миллионов баксов дома такого. А читаем на табличке почтового ящика, доктор такой-то. Я говорю, быть доктором, сынок? Что тебе непонятно? Быть доктором, швейцарским дипломом. Вперед! Такой, смотрю, мысль пошла. Думаю, ну не доктором, ну хоть автомехаником станет. Хорошо. Мотивация, не знаю, вот эти переезды, они очень сказались. То есть, да, у ребенка ощущение, что давай поедем в какую-нибудь другую страну. Ну, только чтобы ничего не делать. То есть вот это выживание я уже вытренировал, я выживать смогу, а что делать дальше еще не очень помню и не знаю. Как, от чего добиваться. Поехали куда-то опять выживать, я это умею. Я уже это 2 раза делал. И вот сейчас моя задача их устаканить, чтобы они пошли дальше. Ці шмат беларусаў у Швейцарии? Хорошая диаспора. Таких человек 150, именно Швейцария. 150 активных достаточно людей. И есть какой-то не очень активный пассив, но он тоже есть. Очень душевные, приятные. Есть политвязни, которые вышли, отсидевшие свои сроки. Многие белорусы внутри лічаць, что там акции, активности, які проводят белорусы за мяжой, яны бессэнсоўныя, выкликаюць у іх раздражненне такое. Ну, маўляў, там, что там, выйсці памахаць сцягамі, так, у бяспечнай краіне. Але што гэта мяняе ўнутры? Вось як ты ставішся да любой, ну, дзейнасці, акцыі, эміграцыі беларускай? У нее есть четкая цель. Акции за границей нужны только для одного, чтобы повестка белорусская продолжала быть в каком угодно контексте, по сути, но продолжала быть здесь в том числе. Это нужно для того, чтобы наши политические беженцы получали свои виды на жительство, свои политические убежища. Не забывайте об этом. Это нужно для того, чтобы говорили о политических заключенных. Вообще, это наша вот святая задача — производить контент на белорусскую тему для того, чтобы о них говорить.
для того, чтобы собирать деньги на передачки. Друзья, мы с вами все, большинство людей, которые сейчас будут смотреть это, могли бы сидеть в тюрьме сейчас и хотеть апельсинку, мандаринку и намазать. И это тяжело, это нужно делать постоянно, собирать это все. Зачастую в тюрьме сидят кормильцы семьи, и мы обязаны им помогать. Мы обязаны. Представьте, что вы себе отправляете. Себе. Сябры, мы не дарма записываем гэты выпуск у музея вольнай Беларусі, тому што менавіта тут захоўваецца адзін з важных экспанатаў музея — бел-чырвона-белая сукенка БЧБ невесты Інны Зайцевай. Побач са мной кіраўніца праекта музея вольнай Беларусі Наталья Задзяркоўская. І я зараз папрошу Наталью расказаць трошки пра гэты экспанат, як ён тут з'явіўся, якая яго роля тут. Мы прыглядзелі і падумалі пра гэты экспанат як музейны яшчэ до таго, як адчынілі гэтую пляцоўку як музей вольнай Беларусі. Як толькі ўзнікла ідэя стварэння самого музея, і гэта БЧБ сукенка пераехала нават удзельнічала ў наваселлі. У 20-м годзе я не ведала там асабіста Інну, але яе ведалі усе навокал. Была вельмі яркая такая зорка наша пратэсная, натхняла шмат дзяўчат і жанчын, і ўвогуле ўсіх. І калі мы ей патэлілі з такой прапановай, што вось не маглі бы вы, яна адгукнулася адразу. Так прыехала, прывязла нам сукенку, і за што мы ей вельмі ўдзячны. Яна адна з першых прадметаў, і да гэтага часу адзін з такіх самых яркіх прадметаў. Все рэагуюць на гэту сукенку, і калі мы там мяняем некую гэту міні-экспазіцыю, усе цікавяцца, дзе ваша сукенка, ўжо наша. Так што мы вельмі ўдзячны і не вельмі рада, што она ў нас ёсць. Ці можна вам прыносіць людзям самім нейкія экспанаты сюды? Так, і можна, нават вельмі нам гэта патрэбна. Мы задумваліся як музей, у нас назва музей вольнай Беларусі. І калі зараз мы працуем больш як культурніцкая пляцоўка, то гэты музейны кірунак мы ўсё роўна лічым адным з нашых такіх асноўных мэтавых. І вельмі ўдзячны ўсім людзям, якія прыходзяць у музей, расказваюць сваю гісторыю удзелу ў пратэсце і разам з гісторыяй прыносяць нам матэрыяльныя носьбіты гэтай гісторыі, з прадметы, звязаныя з асабістым удзелам у 20-й, 21-й, і сёння ж працягваецца рух. Таму і матэрыялы звязаныя з гэтым рухам да дэмакратычнай Беларусі на дзень сённяшні. Сябры, вы можете падтрымаць фінансава, я заклікаю гэта зрабіць, тому што чым больш грошай будзе ў музея, тым больш будзе тут імпрэзаў, выставаў, экспанатаў, экспазіцый і любой іншай важнай беларускай працы. Гэта застаецца адным з асноўных беларускіх цэнтраў Варшавы тут у музеі. Таму прыходзьце сюды, падтрымлівайце музей. Наша сила з вами у салідарнасці. А па QR-кодзе, які вы бачыце на экране, вы можете перайсці і проста зараз перавесці грошы на музей альбо па спасылцы ў апісанні пад гэтым відэа. Ты писала, у моей бацькоўскай сям'і нічога не говорила мне про счастье и про то, что значит семья и стосунки. Мои родители оба вышли из, скажем так, не самых благополучных семей. У мамы в семье отец алкоголик был, и она глубоко созависимый человек. Папа воспитывался, не зная отца своего, достаточно моей такой волевой бабушкой. И они абсолютно ничего не знали про отношения, что их надо как-то строить. Психология тогда не была популярна. Это были два человека, которые проигрывали бесконечные сценарии: преследователь, жертва, спасатель. Ходили по этому треугольнику. Для ребенка это очень травматично. И все, что я видела в своей семье, ну же как происходит? Ты вырабатываешь или сценарий, да, я это повторю, записываешь себе на подкорку. Я проиграю этот сценарий в своей семье тоже. Еще есть вариант антисценарий. У меня так не будет, но это тоже не про свободу. Потому что в антисценарии, а как будет, это тоже ничего здорового не будет. Нужно очень понимать, что важно быть свободным при построении своей семьи. Вот из таких деструкций, когда ты выходишь, важно освободиться от прошлого опыта
и выработать какую-то новую, абсолютно другие паттерны, свои собственные, чтобы сделать что-то хорошее. То есть у меня прогноз был не очень по семейной истории. И мне пришлось очень много работать, чтобы получились у меня хорошие браки. Ну, то есть я оцениваю оба своих брака как удачные. Первый был больше про опыт, второй больше про любовь, уже такое более зрелое чувство. Наш брак закончился, второй. Мы были вместе 7 лет, но это я все равно не оцениваю, что он был неудачным, только потому, что он закончился. То есть вот на следующем вот этом 7-летнем рубеже мы не смогли пойти дальше и развить наши чувства, и перейти просто на другой этап. Но это не обесценивает абсолютно то, что у нас просто был классные были отношения, очень дружеские, доверительные, партнерские. То есть мы с большой теплотой вспоминаем наши отношения и дружим сейчас. А чому сталося так, что вы завершили вашу историю? Понимаете, для того, чтобы любовь не угасала, очень важно сохранить восхищение своим партнером. Поскольку внешность играет значение буквально первое какое-то очень короткое романтическое время, дальше включается восхищение чем? То есть личными качествами, той поддержкой там, или той заботой, которая тебя окружает твой партнер. Ты снова и снова можешь влюбляться в него, восхищать. Боже, какой у меня классный мужик, да? И у нас был очень тяжелый период после переезда. И так случилось, что я была в депрессии, Андрей был в депрессии, и у него была большая ответственность еще за содержание семьи. И вот оба, находясь в таком разрушительном, абсолютно деструктивном состоянии, мы не то чтобы не смогли даже поддержать друг друга, мы скорее топили друг друга, то есть пытаясь достать из человека то, чего у него нету, да. И, ну, то есть, и все, и на этом вот все эти ресурсы, восхищаться стало абсолютно нечем. То есть накопилось достаточно много обид, и мы уже, когда уже находились в благополучном состоянии, поняли, что мы не сможем вернуться в точку любви. Просто не сможем, все выгорело. То есть было тяжело, но опять-таки я не списываю это на обстоятельства. У меня нет ощущения, что вот, если бы, например, не протесты, я бы не развелась. Ну, во-первых, я предпочитаю как можно раньше узнать, что где дно в моих отношениях, да? Лучше раньше, чем в 50, и когда у тебя онкология или что-нибудь такое. Лучше знать об этом раньше и взять ответственность за себя снова. Вернуть так, спасибо, позаботился обо мне, теперь я сама. Поэтому я просто склонна к тому, что это выявило в нас нашу несовместимость, вся эта ситуация. Мы о ней узнали, і нам нужно пойти дальше раздеть. Але, слухай, ви працягваеце жыць пад адным дахам зараз у Швейцарыі. Вось як гэта, калі ты разумееш, што ваша гісторыя як пары скончылася? У нас прям с друзьями вчера была дискуссия прям на эту тему. На самом деле это очень легко, если на протяжении всех своих отношений вы старались быть максимально осознанными, честными друг с другом. То есть, когда у нас не копились какие-то там конфликты, которые потом взрываются термоядерными боеголовками. Мы всегда очень много разговаривали и про расставание, и про угасание чувств. Не было какого-то обмана, да, что кто-то кому-то говорит «люблю», а потом, знаешь, я с тобой расстаюсь. То есть есть вещи, точки, после которых ты не можешь остаться в хороших отношениях с человеком. У нас не было таких точек. Мы были честны, мы признавались на всех этапах друг другу в том, что происходит. И когда все закончилось, это тоже было очень обоюдно. Никто никому не делал больно. Это была умершая любовь у двоих людей. Никто не остался любящим. И поэтому, когда никто уже не любит, очень легко остаться друзьями. Почему нет? Як вы детям про это сказали? Честно, что бывают отношения заканчиваются просто потому, что уходит любовь. И это не повод продолжать жить вместе, но мы друзья, ты же видишь, мы в твоей жизни, там, с младшим больше, там, старшим уже 12, он понимает лучше такие штуки, а с младшим отлично, мы объяснили, но мы также друзья, ты же видишь, как мы с папой классно общаемся. Он такой, ну да.
Я говорю, все, мы о тебя заботимся по-прежнему, а мы, наоборот, стали даже лучше о нем заботиться, потому что разделили обязанности на 50 на 50, и стала не просто выгоревшая маманя, там, нервная, да, а мама, у которой уже появился один выходной, плюсы развода для женщин, кстати. Так у меня их не было. Вот. И он получает все свое внимание, заботу. А твої батьки у разводі ці ні? Да. А як ти лічиш сама, ось зараз уже там як психолог, уплывае тое, што ты бачила вось гэты патэрн разрыву стасункаў на твае ўласныя стасункі? У них были очень травмирующие отношения, то есть они дрались, оскорбляли друг друга. То есть это была грязная грязь. И я очень помню, что мне было очень плохо, когда мы еще были одной семьей. Да? То есть для меня потом был грязнейший развод с поливанием друг друга помоями, грязью, и ненавистью, многолетней ненавистью друг к другу потом. Когда ты в одном месте тебе говорят, он козел редкостный, а в другом она редкостная тварь. Да? И это раздирает детскую душу, потому что в нем есть и часть его отца, часть его матери. Это два важных объекта. Очень важно хорошо говорить друг о друге. Еще важнее выбрать человека, разведясь с которым ты будешь хорошо о нем говорить. Понимаете, то есть момент выбора очень важен. Мне повезло. То есть я с Андреем познакомилась, когда мне было 28, ему 32. То есть мы были уже достаточно зрелыми людьми, чтобы сделать такой адекватный выбор. Ты у Швейцарии даведалася про тое, што хварэеш на онкологию? Ці не? Точного диагноза нету, просто с большой вероятностью на онкологию. Опухоль. У меня нашли опухоль, да. Раскажы про тое і твае эмоцыі, калі ты раптам пасля ўсяго твайго і так непростага шляху даведваешся і пра гэта, і пра медыцыну ў Швейцарии. Ну, моя эмоция, я разозлилась очень сильно, что я только работать начала, тут нормально, тут какая-то фигня. Следующая эмоция была радость от того, что я в Швейцарии. Потому что я знаю, как лечится. То есть в Беларуси меня бы тоже вылечили, например, онкологию с большой вероятностью эту, да. Но это бы стоило мне больших усилий. Поиски врача, лучших препаратов, а не того, что тебе могут выписать и дать бесплатно. 5-е, 10-е. То есть это тяжело. Это много затрат энергии, сил. Здесь, в Швейцарии, в чем отличие? А в Украине, если бы я этим узнала этот диагноз, я бы там сбор денег просто была вынуждена объявлять. Спасайте бы тебя невесту, нашли рак, умираю, там с эти фотографии жалостливые. Все пришлось бы делать. То есть почему радость испытала? Господи, какое счастье, я в Швейцарии, у меня есть медицинская страховка швейцарская. Что вы понимаете, с момента, как меня обнаружили диагноз, мне даже думать об этом не надо. То есть мне просто звонят из шпиталя, согласовывают со мной, вам такое время удобно? Подойти будет. Такое удобно? И присылают мне письма с назначенными датами. МРТ, вот, пожалуйста, консультация с хирургом, вот подойдите, пожалуйста, сдайте анализы. Они организовывают все, абсолютно все. То есть ты болеешь, и тебе не надо просто грызть асфальт, чтобы что-то получить. Вот. Абсолютно ничего не надо делать. Все лекарства бесплатно ты получаешь, все у тебя включено в страховку. Лучшее оборудование, лучшие врачи. Если уж болеть онкологией, то в Швейцарии. Я согласна. Я ведаю, што табе, прынамсі, расказвалі пра тое, як лечаць онкохворых у турмах. Их не лечат. И вот я хотела обратить на это внимание. Вышел политический заключенный, который был в онкологической больнице и провел там несколько месяцев. Люди просто брошены, без лечения, они просто там лежат и умирают. И эта проблема... Ну ладно, в моем случае даже бы не обнаружили, просто бы умерла в тюрьме. Ну и никто бы не заморачивался поисками в моем горле, чего-то там, да. Люди страдают, они умирают в муках. На онкологии это очень болезненная смерть. Когда метастазы, поражаются нервы, там это очень болезненно. И это тоже вот способ пытки и умерщвления человека ужасно негуманным способом. И это большой контраст. Каждый раз, вот я ложусь на МРТ в Швейцарии, да, в этом всем, и я понимаю, что сейчас где-то много таких опухолей, они в колониях, их никто не найдет. Ты шкадуешь ты про штосьці? Жалею?
ну, это моя любимая. Жалеете ли вы, что, например, про протест, что вы участвовали в протесте? Я говорю, нет, я жалею, что под юбкой не было гранатометов. То есть вот эта история. Жалею. Ну да, я, наверное, сожалею о том, что мне понадобилось достаточно много времени было потрачено на деструкцию. То есть подростковый возраст. Ну, то есть было бы круто, если бы я в это время хотела учиться, но то есть очень много времени было на это потрачено. Вот, наверное, потрачено впустую времени на абы что. Неценное, незначимое на самом деле. Подростковый возраст, вот почему жалею именно о подростковом возрасте, потому что тогда слишком много времени тратится на то, чтобы тебя приняла среда, чтобы занять там какое-то место. Да? Слишком большая потребность в этом. А это вообще не важно, потому что когда школа закончится, все сразу раскинется по своим местам на самом деле. Не надо ни за что сражаться. Учиться надо. Я сыну своему рассказываю, но смотрю, он по маминым и дедушкиным граблям. У нас наследственная какая штука. Вот в подростковом возрасте надо сделать все не так. Протест. Хто з апозіційних політиків тобі симпатичний? Ну, Тихановская представитель, да. Бабарико, я бы голосовала за него и буду голосовать на выборах президента. Колесникова, команда Бабарики, шикарные люди. Я хотела бы, чтобы они работали на нас, белорусов. Вообще для всех политиков, которых я сейчас вижу, я считаю, они все должны быть. У нас должна быть очень разносторонняя суполка, спорящая друг с другом. Белорусы так боятся недовольства, вы заметили? Вот малейшая ссора в белорусском чате. Вот, сразу развели. Ребята, ссориться – это важно. И быть недовольным своим правительством хронически – это скорее про здоровье, чем сидеть и говорить, ой, ну хорошо, посмотрите, дороги сделаны. Ой, хорошее у нас правительство. Нет, даже когда придут наши любимые лидеры, кого там каждый выбирает, и вот ваш лидер пришел, будьте им недовольны. Заставляйте себя быть недовольным, высказывать критику постоянно. Я наблюдала в Швейцарии очень много критики. Слушайте, я не знаю, они там не залили бетоном в какую-нибудь суперконструкцию, только я не знаю что. Сохраненная природа, чистота кругом, высокий уровень жизни, зарплат. Они ходят и вот это не очень. И так, и можно здесь получше, кстати. Украина то же самое. Они постоянно критикуют свое правительство, всех, кто там у власти. Нам надо научиться этому, белорусам. Надо учиться быть недовольным, требовать, замечать, быть инициатором какого-то действия. Учимся. За границей пока. Як ти ставишся до Позняка? Я ему очень благодарна, он очень много сделал. Очень многим рисковал и очень многим пожертвовал. Опять-таки для тех многих белорусов, машины которых стоят около супермаркетов, да. Ну, я как бы не являюсь его сторонницей и не совсем еще так мне кажется, что прямо, возможно, мне кажется, возможно, он один прав, да. Не везде КГБ или ФСБ, или не любой человек, белорус, говорящий по-русски, это обязательно москаль. То есть я, в общем, не его сторонница. Я за менеджмент в лидерстве. Я считаю, что лидер должен быть менеджером. Вот мне очень нравится. Вот Бабарико, потому что он менеджер, управленец. Я хочу, чтобы у него были урезанные полномочия, чтобы он просто организовал хорошую государственную систему, изменил ее в достаточно хорошем демократическом русле, и чтобы эта система из команды, хорошей команды людей работала на нас. Вот. Латушка. Харизматичный, симпатичный. Я ему что, у каждого свое место есть, почему нет? Нам же нужно очень много людей для того, чтобы работало все. Прокопьев. Такой симпатичный. Харизма. Да? Все есть. Отлично. Самое главное, первое, о чем мы должны позаботиться, это система судебная в нашей стране. Судебная и правовая. Законы и их исполнение. Четкое исполнение. Если это будет личность людей, сама личность работающих людей, будет не важна. Есть рамки закона. Вышел, сел,
И это, если человек знает, что это так и будет, никто не выйдет ни за какие рамки. Он будет работать. Прокопьев ресторатор сечет, может, в туризме. Возможно, он может претендовать на какую-то должность. Отлично, пусть он претендует. У нас будет право выбора, мы сравним. Якой ты бачишь новую Беларусь? Улыбчивый. Швейцарцы очень улыбчивые люди. Я живу в городе, и считается вежливым и нормальным улыбнуться друг другу, если вы встретились просто взглядом, с любым человеком на улице. Вот глаза ты подняла с асфальта, мы увиделись, и нужно кивнуть друг другу, улыбнуться. Знаете, такое, как аватаровское «я тебя вижу». Да, и вот тоже очень наша была белорусская, в период протестов так точно. Я хочу, чтобы мы к этому вернулись через боль и слезы. И были такими очень улыбчивыми, доброжелательными, то есть, соответственно, открытыми. Но вот насколько мне рассказывают те, кто приезжает, что белорусы сильно закрылись после всех этих событий. Понятно, это вопрос выживания, безопасности и всего. Я бы не хотела, чтобы так осталось, чтобы это стало нашей чертой менталитетной, да. Чему ты не губляешь оптимизму? Это мой способ справляться со всем. Стрессом. Это мой способ, так функционирует моя система психическая. А юмор — это средство снятия напряжения. Поэтому я очень громко смеюсь, невоспитанно абсолютно, махаю руками, брызжу слюной иногда. То есть, но это снимает напряжение. То есть более выгодно мне, чем думать о том, как я выгляжу. Супер, подходит. Ты бачишь свое вяртанне ў Беларусь? Я бачу даже те ямочки на асфальте перед моим домом, которые, я уверена, останутся, может, даже расширятся к моему приезду. Я очень хорошо представляю свое возвращение в Беларусь. Я знаю, что я могу там делать и буду делать. И я знаю, как я заработаю там, на чем и вообще. То есть Беларусь мне абсолютно понятна, и это моя страна. Она мне подходит. Я не хотела оттуда уезжать. Поэтому я с удовольствием привезу себя назад. С огромным. Белорусы-котики? Какая-то магия произошла между очень большой прослойкой белорусов в 2020 году. И когда мы встречаемся глазами, люди, эту магию получившие, происходит узнавание и ощущение почему-то сразу родства, приятности, в общем, без прелюдий сразу к делу. И если вот и это внутреннее теплое ощущение, смело можно назвать котик. Вот он, все котики. Да, согласна. Дякую тобі за розмову. Дякую тобі. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі у вас з'явіліся каментары, абавязкова пакідайце іх пад відэа. Мы з Інай іх будзем чытаць і адказваць. А таксама падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя выпускі ТОК. І на канал «Наша Нева Ньюз», дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.